Под дверцей располагается рычаг регулировки горения. Ниже находится панель, скрывающая за собой патрубок подачи воздуха извне, диаметром 100 мм. Подключить его можно либо через отверстие в нижней части отопительного прибора, либо через заднюю стенку, удалив заглушку, вырезанную лазером. Также панель скрывает ручку открытия дверцы. Здесь же мы можем видеть запорный механизм, который реализован двумя крючками, один сверху, другой снизу. Дверца представляет из себя металлическую рамку, к которой крепится стекло при помощи 6 металлических пластин. По одной большой сверху и снизу, и по 2 небольших справа и слева. По периметру стекла и дверцы проложен термостойкий шнур для улучшения герметизации.